Ребята, всем привет! Ну что, еще один прекрасный день, дорогие мои. И, как вы видите, у меня дома еще Новый год. Да, подумаешь, что 23 января. Меня, кстати, сегодня поздравили с 23 февраля. Представляете, с Днем Защитника Отечества. Да. Ну, погода такая в Москве, неудивительно, что месяца уже путаю. В общем, ладно, дорогие мои, сегодня я хочу вам с вами о чем поговорить. Как вы знаете прекрасно, почему у меня Новый год, собственно, дома еще, потому что я ездил в Турцию делать свою великолепную улыбку. И очень много вопросов от вас поступило за последнее время. Как, сколько оно стоило, почему так быстро, что тебе там поставили, а было ли больно, и все, и почему именно я выбрал Турцию, дорогие мои. Сегодня все вам постараюсь рассказать об этом в этом ролике. А вы не забывайте, пожалуйста, подписаться, поставить лайк, ведь куда приятнее смотреть это видео с подпиской. Ну что, начнем? Давайте начнем с того, почему именно Турция. Давайте немножко вспомним историю, как оно было. Началось все в далеком. Ну ладно, давайте, по-серьезному, давайте, ладно, серьезно. С зубами на самом деле проблемы у меня были давно, можно сказать, с детства. Потому что в детстве я носил еще... Короче, кто не знает, у меня с самого начала, кто меня там, может, смотрит, может быть, видел в моем канале, у меня была двоечка. Она вот, второй зуб, вот получается, вот здесь, он был во втором ряду, можно сказать. То есть занял спокойное место в партере во втором ряду и не особо, как бы, хотел пересаживаться в первый ряд. В детстве я носил такую, знаете, пластиночку, которую там давали вот там стоматологи. Ну, помните вот эти вот бесплатные поликлиники? Я не знаю, может быть, сейчас есть тоже эти детские бесплатные поликлиники. В общем, давали такую пластиночку, ее надо было носить, ее там подкручивали, зуб типа выдвигался, нифига он никуда не выдвигался. В общем, носил ее, в итоге все это плюнули и так далее. Прошло время, подростковый период, меня вообще не интересовало ничто, никакие зубы, ничего. Ну, как вы сами понимаете, ну, и особо направлять некому было меня в этом направлении. Ну ладно, не суть. Потом мне стукнуло лет, наверное, 18 лет, и я подумал о том, что, ну, как бы пора уже что-то вот с этим делать, наверное, да. И я пошел искать себе ортодонта. В итоге я нашел себе ортодонта, окей, пошел к первому, он мне сказал, что у меня 8, их надо удалять, удалили мне 1 8, вторую, короче, это уже долгая история. Дошли мы до того, причем удаление, знаете, было серьезное такое удаление, то есть вплоть до того, что у меня был там сильный отек, что у меня там чуть ли не челюстно-лицевую хирургию чуть ли не клали. Короче, натерпелся я с зубами, и, конечно, страх определенный перед лечением, лечением у стоматолога, он присутствовал. Понятное дело, я уже понимал, что это далеко там не как в детстве, знаете, вот этого нет, этого запаха вот этого, да, который ужасный, вот этого, не знаю, там, помните, такие еще были... Когда лечили зубы, ты что-то сверлит, а еще там вот такая какая-то штука крутится такая. Я помню, у детского стоматолога была, и там вот, ну, такая аппаратура такая, знаете, раньше была, как... Всегда мне казалось, что я сажусь в кресло пыток. Ну ладно, сейчас, благо, такого нет. Но все равно, как бы, моменты, они, ну, как бы, все равно страх, он присутствовал. Ладно. Ой. Дошло дело до брекетов. Я носил в свое время брекеты, я носил их немало, хочу вам сказать, но ничего у меня не получалось. То есть зуб у меня не двигался, челюсть у меня как стояла на месте, так она и стояла. В первый ряд мой зуб пересаживаться так и не хотел. В итоге, после брекетов у меня стало ухудшаться состояние зубов. В том плане, что у меня изначально был хронический флюороз, это повышенный уровень фтора, но это, к сожалению, генетическое заболевание, то есть, ну, оно у кого-то генетическое, у кого-то может быть связано, там, например, с избытком там, чистка зубной пасты с фтором, у кого-то может быть там наличие фтора в воде достаточно очень большое, да, кто-то живет в таких местностях, но у меня это была генетическая история, вот, у меня проблемы с зубами у всей моей родни, еще, знаете, как-то давным-давно у бабушки спрашивала о том, что... Я говорю, слушай, у нас как бы у всех, я говорю, ну, в роду проблемы, потому что, понимаете, да, мой путь-то он с зубами там был 12, ну, то 14 лет, я, честно, я даже не помню, насколько длинный этот большой мой путь был, и я у нее спрашивала, говорю, ну, как бы со всеми у нас, как бы, зубами-то, говорю, как бы, проблемы-то у всех, у родни, потому что я помню, там у мамы, царство небесное, были тоже проблемы. Говорю, он такой, да вроде нет. Я говорю, слушай, а у деда как были зубы? Я говорю, честно, не помню.
Да нормальные были зубы. Я говорю, что, прям все хорошие были зубы, да? А она такая, да откуда я знаю, с ним познакомилась 22 или 23 года. У него уж все вставные были. Понимаете? Ну, то есть... Ну, это реально, это очень смешно было. Я, конечно, не передам все, как это она рассказала. Мне такая достаточно импульсивная была дама. Царствие тоже небесное. В общем, дорогие мои, поносил я брекеты, и после брекетов, когда мне сняли их, результата не было никакого. Но сняли их почему? Потому что увидели, что мои зубы начали еще сильнее разрушаться. Что такое флюороз? Флюороз — это когда эмаль на моих зубах, вот немножко отойду от темы, да, это когда... Это по теме, скорее всего. Это когда эмаль начинает желтеть. Это не кариес, это просто она желтеет, она становится такого некрасивого цвета. В итоге она разрушается, чтобы как-то эстетически, где-то даже болит местами, чтобы эстетически каким-то образом это все было более-менее красиво. Эмаль надо перекрывать пломбами, то есть менять, скажем так, своевременно. Ну, как понимаете, это все выходит в большую копеечку с учетом всех лет, да, если взять, немало. Ладно, решили, короче, уже пошел к другому ортодонту, других клиниках. Как вы понимаете, для меня, вы же сами знаете, как хожу по магазинам, для меня какой-то сложный выбор, что-либо выбирать. Поставили мне лайнеры. Это вот эти съемные капы и так далее. Вот сделали там компьютерное моделирование, короче, какие-то там супер-мега-американские, Invisalign, я вот не помню, как они назывались, честно. Это было уже так давно. Дали мне вот эти капы, их там раз в 2 недели надо было менять, короче, и капы и туда, и сюда, короче, но результата нет. Зубы как стояли, так и стоят. На какой-то период времени я это все дело подзабил, просто ежегодно ходил, делал чистку зубов, пенял пломбы. Ну, как вы понимаете, мои кривые зубы мне не давали покоя, ну и плюс ко всему, мне, конечно же, хотелось улыбаться. С годами я уже просто привык, знаете, вот так вот свою губу вот постоянно вот так вот опускать. Ну, как бы, вот сильно широко рот не открываем, улыбаемся и машем, скажем так. А тут, как бы, все-таки хотелось осуществить свою мечту. В итоге я попадаю к одному из врачей, и он мне говорит о том, что одному из ортодонтов я в очередной раз попал, и мне сказали о том, что ты как бы, что ты хочешь, у тебя не хватает костной ткани. Многие мне писали в комментариях о том, что синус-лифтинг, нет, ребят, синус-лифтинг — это когда синусы поднимают и вот сюда костную ткань делают. Это другая немножко история. Это перед имплантом делают, когда, с годами, например, да, мы там поздно обращаемся уже к стоматологу, и с годами костная ткань, она у нас вот здесь вот, она в любом случае уменьшается, тем более, если здесь нету зубов и тому подобное. У меня другая немножко операция была, у меня был вопрос в том, что вот есть зубной ряд, да, где вот зубки наши все идут, и вот просто зуб, он сюда не вмещался, никак, зубов, не хватало, даже 8 были удалены, не вмещается ему сюда, у меня большие, красивые, хорошие свои зубы. И не вмещается он туда, и поэтому, никак, без вариантов вообще. Поэтому нужно было нарастить именно вот здесь, вот, то есть добавить, вот можно сказать, вот в этот зубной ряд еще костную ткань, чтобы зуб мог сюда выйти. И было как бы принято решение добавить костную ткань, и 2 выбора. Либо мы ставим опять брекеты на 2-3 года, ходим с ними, либо мы удаляем этот зуб хороший, вернее, мне это не предлагали, но я сам спросил, говорю, если мы удалим этот зуб и поставим туда имплант, я говорю, не побыстрее все это дело будет, потому что, понимаете, года идут, и мне уже вот эта вот стоматологическая тема, она меня вот здесь вот просто. Я не призываю ни в коем случае это никому этим видео, там, знаете, там, что-то делать как я. Вообще, не этим видео просто делюсь своим опытом, потому что огромное количество комментариев, которые мне пришло, там, не знаю, с каким-то хейтом, с какими-то вопросами, и главное, с вопросами, сколько мне обошлась эта улыбка, я, собственно, и отвечаю вам сегодня в этом видео, и рассказываю, начиная от своего начала, своего, так скажем, пути. Короче, нарастили мне костную ткань, удалили мне зуб, потом поставили мне имплант, все это дело приживалось, короче, на все это дело ушло у меня достаточно большой период времени. Ну и как вы понимаете, что с моим флюорозом, да, вот из-за этого флюороза, чтобы не менять постоянно какими-либо там, я не знаю, там, пломбами свои зубы и тому подобное, мне нужно было все зубы перекрыть либо винирами, либо коронками, для того, чтобы как раз-таки это было эстетично, выглядело красиво, ну и плюс ко всему, чтобы свои зубы мог сберечь,
скажем так. Потому что, ну, сами понимаете, если не уследить, эмаль разрушается, и в итоге начнут разрушение, может быть, и зуба самого. Поэтому не хотелось бы до этого доводить. Так вот, ладно, нарастили мне костную ткань, удалили мне зуб, поставили мне имплант, на это ушло уже порядка полутора лет, и дошел период до того, как мне надо было уже делать, соответственно, свою улыбку. Ну, понятное дело, финансовый вопрос, он всегда становится достаточно очень ребро, ну и, как понимаете, вопрос встал, а где делать зубы? В России я вам рассказывал, сколько мне насчитали. В моей клинике мне насчитали 1 миллион 235 тысяч рублей. Сколько? 36. Да ты шо, охуел, сука? Помните же в этом видео об этом? Было, можете посмотреть у меня на канале. Конечно, деньги это немало, и я понимал о том, что нужно искать где-то какие-то выходы, какие-то варианты. Понятное дело, я своей клинике доверял, потому что достаточно долгий период к ним ходил. Конечно, ортопед, это вот врач, который занимается непосредственно протезированием, он, ну, так скажем, не очень был приветливый, и ту капу, которую мы делали временную, то есть, знаете, с зубом с моим, вот с этим, который перекрывала, поэтому во многие не видели, что у меня отсутствовал там зуб, она у меня сломалась последний раз, когда мы ездили в Питер, и я, честно говоря, очень сильно по этому поводу расстроился. И, ну, короче, никто мне ее так, в принципе, не сделал. Ну, ладно, не будем о грустном. Так, ладно, я когда получил план лечения от врача-ортопеда, я начал искать какие-то варианты по миру, скажем так, где можно сделать зубки. В первую очередь я начал у нас по Москве смотреть, потом я смотрел по Московской области, отправлял в Тверь, отправлял в Рязань, ну, короче, много разных еще регионов, куда я отправлял, в том числе в Беларусь я отправлял, узнавал о том, сколько это будет стоить. Цена примерно самого импланта, не импланта, извините, ребят, самой коронки либо винира одинаковая, но цена работы разная. То есть работа действительно где-то в регионах дешевле. Но, знаете, это не те суммы, о которых можно говорить, что большой разницы. Потому что в любом случае куда-то нужно будет ехать, это нужно, там, не знаю, проезд, это нужно будет жилье и так далее, и так далее. И жилье, сейчас вам объясню. И жилье, и проезд, скорее всего, придется оплачивать не один раз. Потому что сами клиники делают, как правило, ты приезжаешь, делают с тебя там слепки, стачивают зубы, делают еще одни слепки, делают временные коронки, за которые ты тоже платишь, и отправляют тебя где-то на месяц ходить вот в этих временных коронках. Потом ты приезжаешь, и тебе делают первую примерку. Если что-то не так, опять отправляют, опять ну, короче, вот это вот, понимаете, туда-сюда, и мне каждый раз нужно будет туда тогда приезжать. То есть и процедура подточки и изготовления может занимать от недели до месяца в среднем. Сколько я не спрашиваю по клиникам. Везде разные. Где-то было даже одна клиника, где сказали, что изготовление 2 месяца. 2 месяца. В общем, как вы понимаете, меня это немножко тревожило, тот вопрос, то что, ну, это отдать деньги, еще получается, возможно, я туда накатаю еще ту же самую разницу, а это время все, понимаете, это время и так далее, поэтому я очень сильно сомневался. Тут я вспомнил, что у меня есть прекрасная моя подруга Инна, которая живет в Турции, которая делала в том году зубы. И она делала зубы в Турции. Я, если честно, Турцию не особо рассматривал, потому что, ну, все мы знаем, что Турция стала дорогая. Да, для курорта, для отдыха. Ну, я думаю, если и для отдыха она дорогая, то, скорее всего, и стоматологический туризм там, наверное, тоже вырос, ну, в разы, однозначно. Я вспомнил, она уже как бы проходила с ними год практически, я позвонил ей, с ней поговорил, говорю, слушай, ну как там? Она говорит, я довольна. Говорит, уже год прошел, говорит, я уже довольна и так далее. Ну-ка, сравните наши зубы. У кого красивее? У меня. Что, блядь, такие вопросы задавать? У меня. Пишите, что красивее у меня. Ставьте лайки мне. В общем, ладно. Узнал я об этой клинике, решил узнать поподробнее. Думаю, ну ладно, думаю, если что, поеду туда, приеду, уеду, там, ну, сделаю как бы все это. Сколько будет стоить, смотря, да, потому что если, опять же, придется туда ездить по 4 раза, там, да, 4 раза там в год, то, блин, ну, это, опять же, это выйдет с учетом перелета очень дорого, да, там, проживание и тому подобное.
Но, дорогие мои, я когда написал, меня приятно удивило. Во-первых, я еще думал, знаете, я буду сейчас писать, ну, мне надо же там, я же по-английскому дуб дубарем. Ну, то есть у меня математический склад ума. Я плохо, я не могу выучить языки. Ну, короче, это не об этом сейчас. Чего вы мне все сбиваете меня с толку? Подписались уже, надеюсь? Давайте подписывайтесь. Вот, наверное, вы не подписались, поэтому меня избиваете. Лайк тоже поставьте, можете комментарий написать. Так вот, думаю, ну, блин, сейчас вот, например, буду писать, будет проблема. Но нет, прикиньте, я написал по-русски прям, и мне прям ответили по-русски. Вы представляете? Для меня это был прям шок. Вот сразу шок в том плане, что как будто я написал вот, ну, так же, знаете, я вообще вот... не заметил разницы, что я написал куда-то там в Турцию. Я еще думал, блин, может какой-то там левый аккаунт, может, кто-нибудь это издевается надо мной. Но нет, дорогие мои, это были они, потому что даже Удин узнал, говорю, точно этот номер? Он сказал, да, и посмотри, говорит, на сайте, посмотрел на сайте, действительно их номер. Так вот, ладно. Мне ответили по-русски, попросили с меня пару снимков моей челюсти, сам я их сфотографировал. У меня еще был панорамный снимок моей, ну, от клиники, да, когда я последний раз сделал, я им тоже отправил его. Вот, на что мне уже все сказали, что все, ок, мы готовы взяться за вас. Озвучили мне цену, о которой я вам расскажу чуть позже, и рассказали, что у них есть такой пакет, прям туром в Турцию, к которому можно приехать, в котором все включено, начиная от трансфера, который тебя встречают прямо непосредственно в аэропорту, заканчивая трансфером, который тебя отправляет обратно в аэропорт, и проживание, чтобы вы просто понимали. Короче, сейчас я потихонечку вам расскажу. И я понимаю, что в эту цену входит это все, и я даже не задумываюсь, я сказал, что давайте будем с вами думать, когда вы можете осуществить мою мечту. Понятное дело, надо было там решить вопрос с финансами, но это уже второй момент. Это не об этом. Сейчас я вам расскажу, как все дело происходило. Когда я приехал в Турцию, меня, конечно же, встретили прямо в самом аэропорту, поэтому вопроса, знаете, где, куда там добраться, где найти этот трансфер, даже вот просто вопроса не возникло, потому что как только я вышел из аэропорта, сразу я увидел табличку с своим именем. Меня отвезли в отеле меня заселили, номер прекрасный, хороший, большой номер, я думаю, вы все прекрасно видели по моим блогам. Меня входило в отель еще, кстати... Завтраки, поздний завтрак входил, спа какие-то там процедуры входили, на которые я не ходил. Ну, короче, я и завтраки-то вообще вспомнил в последние дни. Ну, я думаю, если вы там соберетесь в случае, то да, вы уж мои пользуйтесь всем, что полагается. Знаете, как мне бабушка говорила, полагается, надо брать. Неважно, надо, не надо, надо брать, раз полагается. В общем, ладно, дорогие мои. В первый день я заселился, все, я отдыхал. На следующий день в этот же день вечером мне пришла смс, что вру я. Мне пришла смс, когда еще был в Москве, я прилетел в воскресенье. Мне еще пришла в пятницу смс, что меня будут ждать в понедельник, в час дня в клинике. Окей. И что вы думаете, ребят, сижу я в номере, время 12:15, мне звонок с ресепшена о том, что за мной приехал трансфер, он меня повез в клинику. То есть мне не пришлось даже искать, где эта клиника, как она находится и так далее. Меня привезли в клинику. Конечно, первые дни я боялся там снимать, но в том плане, думаю, сейчас я начну снимать, а там мне кто-то потом скажет, ты что, мальчик, ты кто пришел тут? Ты что тут снимаешь? Нет, знаете, я первое время боялся снимать, я снимал в основном только с улицы, но потом я познакомился с девушкой, и как оказалось, что это был владелец, соответственно, всей этой клиники, зовут ее Вита, прекрасная, отзывчивая девушка. И, кстати, я хочу вам сказать, что там основной персонал, с которыми ты общаешься, они все разговаривают на русском языке. То есть тебя встречают, ты начинаешь за ресепшеном, там сидят девушки, которые могут не говорить по-русски, но как ты только начинаешь говорить там что-то русскую речь, они сразу там, no problem, секунду, приходит человек, который начинает с тобой разговаривать прям... Как будто ты с ним только вчера вместе с аэропорта вылетал. Так вот. И все. И вот мне налили кофе, там, предложили кофе, туда-сюда. И, короче, в первый же день прошло сначала все обследование. То есть, помимо того, что я присылал снимки там свои, которые там панорамный снимок и так далее, мне сразу сделали тоже панорамный снимок, там сделали мне КТ полностью, 3D, да, то есть моих зубов, моей челюсти в целом. Проверили мой прикус, визуальный осмотр сделали.
Вот, это было же все прям сразу в первый день. И была, ну, соответственно, большая плановая консультация с врачом. Мне все рассказали, что по моим зубам, что там нужно где подлечить и так далее. Ну, как бы мне говорили, что лечить мне, в принципе, ничего не надо, но один зуб, скорее всего, есть под вопросом, что, возможно, придется удалять у него нерв. Мне об этом сказали сразу. Ну, как бы, окей. И мне в первый же день предложили сточить все мои зубы. При этом не все. Я думал, знаете, делать 28, мне отговорили. На последний, по одному зубу мне предложили оставить для того, чтобы, как бы, визуальные вот эти изменения флюорозные, их не видно, да, на последних зубах. Ну и плюс ко всему, когда ты делаешь новые зубки, да, все равно прикус, чтобы свой сохранить, хороший прикус, чтобы пока привыкнуть, последние зубы все-таки, ну, мне порекомендовали пока оставить. Если будет, как бы, в этом острая необходимость, ну, можно будет потом сделать, вот скажем так. Ну, то есть, вот это мой индивидуальный такой случай. Возможно, а возможно, может быть, я не знаю, ну, короче, последний зуб я пока оставил. Может быть, потом сделаю. Посмотрим. Может быть, может быть. Вот, но пока не хорошие зубы, и как бы каких-то там особых, даже больших изменений флюорозных там нету на них. Ладно, получается, я вместо 28 зубов буду делать 24. В итоге это принялось решение. И мне предложили спилить все мои 23 зуба, потому что один зуб у меня вот этот вот отсутствовал, и на нем уже стоял имплант, который мне установили, ну, кстати, полгода назад в Москве. И, кстати, самое интересное, то, что у меня спилили мои 23 зуба, и у них же тоже импланты. То есть у них такой же имплант можно было поставить, и тоже, прикиньте, дешевле, чем я ставил. Я в шоке. Ну, конечно, наверное, ну, не знаю. Ну, короче, я в шоке. Ну, правда. И причем, знаете же, гарантия импланта, когда вы ставите, неважно в какой клинике, она же сохраняется по всему миру. Ну, то есть производителя, на импланты ждет от производителя гарантия. Поэтому тут такая история. То есть даже самое главное делать в сертифицированных клиниках, что, собственно, они и являются, да, под этот имплант. Поэтому мне все было прекрасно. Можно было поставить у них, но это было бы дешевле. Ну ладно. Короче, не об этом. Сточили все мои 23 зубчика. Это была самая долгая, длинная процедура. Морально, наверное, тяжелая процедура. Но я хочу сказать одно. Что меня поразило... Знаете, я человек-то уже разбалованный сервисом. Ну, скажем, давайте по-честному. Разбалованный уже и московскими клиниками, разбалованный там и стоматологическими клиниками платных услуг, да, которым, ну, в принципе, меня не удивишь, да, что там можно за один прием прийти и за полчаса и осмотр сделать, образно говоря, да, и КТ сделать, и все на свете, все в режиме одного окна. Меня этим не удивишь. Понятное дело, что те, кто не обращался никогда в платной клинике, для них это будет удивление. Но... что я могу выразить исключительно, да, вот какой-то вот свой, вот это вот, ну, как бы основное, да, так, основной плюс, это искренность всего персонала, начиная от девушек, которые сидят на ресепшене, заканчивая, ну, владельцем, понятно, но заканчивая самим доктором, когда ты сидишь в кресле, и люди, им действительно важно, что ты в данный момент чувствуешь, что ты в данный момент о чем думаешь, и что ты в данный момент о чем переживаешь. В том плане, что меня никто не давил. Мне, если надо было там даже минут 15, например, выйти там подумать, например, да, вот, ну, как бы взвесить, там, переварить, что там мне сказали, да, мне давали возможность там идти покурить, кофе попить, окей, вообще не вопрос, иди. Ну, понятное дело, когда процедура длилась, мне там не давали этой возможности, но это ясно перед. Но у нас бы так бы не сказали бы, понимаете? Даже у нас в платных клиниках, если бы сказал, что вы подумайте, ну, подумайте, запишитесь. А к ортопеду, например, у меня в платной клинике, так-то на минуточку, запись, ну, в следующий раз приходите, записывайтесь. Выхожу в регистратуре, начинаю записываться к ортопеду, а оказывается, у него только запись через месяц свободная. Понимаете, и то окошечко 15 минут. То есть я даже вообще не могу представить, если бы я делал бы у него зубы, даже сейчас вопрос не в цене, а вопрос в принципе, да, делал бы у него зубы, как бы он в свой график меня туда впендюрил. Честно, я не понимаю. Ну ладно, не суть. Не об этом. Там люди все готовы были помочь. У меня
обычно у нас, да, там как бы находится с тобой врач, который тебя делает, там, тебе там зубы, да, там ремонтирует или все на свете, и с ним одновременно находится ассистент. Тут же находится и ассистент, еще, да, то бывало один ассистент, то бывало даже два ассистента находилось со мной. Понятное дело, кто-то из переводчиков, ну, это консультанты, менеджеры, не знаю, как их можно еще назвать, но они одновременно и помогали, и поддерживали, они реально прям поддерживали, знаете, это как выглядело, блин, ну это тяжело вот так передать, то есть это сервис, вот просто вы, у нас такого сервиса нет, ребят, даже, мне кажется, в самой филитиперстовой какой-то платной клинике такого сервиса вы не найдете. Ну, серьезно, где вас еще... Ну, я уже молчу о том, что заселили, привезли, отвезли. Так еще и там, понимаете, столько всего всяких моментов, когда тебе, ну, не знаю, там мне даже вот говорили, когда в итоге мне пришлось там, да, депульпировать зуб, ну, как бы удалять нерв в одном зубе. И мне спрашивали, когда ты хочешь сегодня, хочешь там завтра, когда тебе будет, ну, когда ты будешь к этому готов. Я говорю, давайте сегодня. И как бы, и вообще не вопрос, мне прям в этот же день было свободное время у врача, и мне сегодня же сделали. Но в том плане, что, понимаете, не торопили меня. И как бы, это вообще, это вот так вот, не знаю, мне очень понравилось то, что, ну, вот такой вот есть момент. Так, ладно, не об этом. Короче, точили мои зубки и поставили мне сразу временные зубы, мои же, причем, прикиньте, по моим слепкам. Ну, то есть эти временные зубы, их функционал какой? То есть они ставятся для того, чтобы защитить, когда зубки обтачивают, все равно как бы чувствительность у зубов достаточно большая, чтобы их защитить от внешней среды. То есть, там, ну, понятное дело, от грязи, понятное дело, чтобы я мог поесть и так далее, и так далее. И вот поставили мне вот эти временные зубы и отпустили меня в первый день вообще как бы домой уже. Ну, понятное дело, я вообще ничего не чувствовал, потому что у меня все в анестезии, я отправился спокойной душой домой. Ну, как бы в номер меня отвезли, я просто лег спать, отдыхать. Мне дали таблетки с собой обезболивающие на случай необходимости и так далее. На следующий день я приезжаю к доктору, мне уже снимают мои вот эти временные зубы, которые такие легкие пластиковые, ставят мне на их место пластиковые зубы, уже смоделированные компьютером по форме, которая будущие мои циркониевые зубы. То есть мне решили делать не виниры, а именно коронки в моем случае, потому что коронка закрывает полностью 100% зуб со всех сторон, тем самым защищая его от внешней среды. Да? А винир, он больше только стачивается первая, как правило, внешняя сторона зуба, да, и, ну, то есть он более для эстетики, скажем так, а задняя сторона, она остается. Ну, то есть в моем случае задняя сторона бы также была подвержена бы флюорозу, ну, то есть понимаете, что это, ну, смысла не было никакого, поэтому мне нужно было именно коронки закрывать зуб полностью. Так вот, когда пришли вот эти вот первые, когда мне вот на следующий день поставили пластиковые зубы, вот эти вот, они с 3D принтером напечатанные, и уже, прикиньте, даже был один зуб сразу с вставкой в мой имплант. Я офигел. Они были такие красивые ребята. И самое главное, что они были бесплатные. Ну, то есть в том плане, что они не входят в стоимость. Ну, то есть они бесплатные. Вернее, они уже входят в стоимость, они бесплатные, их не надо отдельно покупать. А у нас они входили в отдельную строчку. И, кстати, вот в этот 1 235 000 они тоже входили в отдельную строчку. Так-то на минуточку. Угу. А там бесплатно. И вот когда мне надели, я был просто... У меня дар речи пропал. Ну вот реально, я сел, знаете, я сижу, смотрю на себя, думаю, кто это? Кто это? Я этого человека 34 года... Ну, 33, ладно, еще. 33 года не видел в таком виде. Поэтому для меня это был шок. Но в этот момент мне надо было начинать определяться с цветом своих зубов, какой я хочу. Мне дали на выбор сразу там несколько цветов. Ну, можно было выбрать какой угодно. Я выбрал натуральный цвет зубов. Можно было выбрать и темнее. Тут все как бы, и можно выбрать вообще, я не знаю, там... Это самый первый натуральный цвет. Можно было выбрать голливудскую, вот эти вот белые, как кто-то говорит, унитазные зубы. Можно было, как говорится, кому что, а мне под лицу все к лицу шло, поэтому... Поэтому я очень долго сомневался, ну, как обычно, какие зубы, собственно, мне делать и что мне ставить. Понятное дело, это был цирконий материал, ну, какого цвета,
Надо было определиться. Для меня это был сложный выбор. Я там всем отправлял, кому сообщения там с видом. А вот эти пластиковые зубы, они были такого, они прям были матовые, такого белого, прям неестественного белого цвета, даже ярче, чем обычно, ну, самый большой цвет получается Голливуда, скажем так. Ну, в общем, ладно, не суть. С цветом я вроде как более-менее определился, но попросил еще денек подумать. Мне сказали, не вопрос. Вот эти временные зубы, которые мне поставили, они же одновременно, мне их поставили, одновременно врач посмотрел, все ли хорошо, все ли подходит по прикусу, все ли правильно, где надо что подточить, где это, чтобы будущее уже вот, ну, как бы... То есть вот эти временные зубы, это не просто мне закрыли, да, мои зубы временно, чтобы защищать их. Это, понятное дело, основная цель. Но еще и основная цель для врача была, это посмотреть, все ли правильно у меня во рту. Правильный ли прикус, правильно... Ну, короче, там у доктора много всего, он там что-то она смотрела туда-сюда. Ну, я-то не понимаю, мне там было, что они белые, красивые и так далее. Причем зубы вы можете выбрать. Самое, вот, что мне понравилось еще у них... я не знаю, может, конечно, у нас так же, я не знаю, правда, что можно... Ну, у нас может быть и так же, но есть одно большое но. Можно увеличить зубы свои, там, либо поменьше сделать, либо сделать какие-то другие, другого какого-то, я не знаю, там, более закругленные, кому как удобно, да, то есть, ну, какой-то эстетический вид, можете зубы предложить там свой, какой вам больше нравится, не знаю, может, даже клыки можно сделать, как у вампира. Я не знаю. Кстати, надо было спросить. Ну, ладно, не знаю, напишите в комментариях, вообще можно делать клыки такие, как вампиры, удобно в них конфетки кусать. Короче, зубы-то оставили, как получается, мои же зубы, только их смоделировали, ну, то есть по форме, я имею в виду, каждого зуба, это мои зубы, но их смоделировали, чтобы они ровненько в ряд стояли, то есть это компьютерное моделирование, да, и вот так это все красиво сделано было. Понятное дело, что потом это все дело подтачивали и так далее, но самый главный момент, это вот самый-самый главный, наверное, вот, собственно, момент, почему, это дешевле, б, это быстро, и с, это можно постоянно корректировки вносить. Знаете почему? У них своя лаборатория, они сами изготавливают зубы. Вот так вот, они производители. Вот так, ну как, ну совсем производитель. Ну, понятное дело, материалы это от каких-то там именитых производителей, да, которые у нас есть там на рынке. Они причем сертифицированные, так, на минуточку. То есть они имеют право делать из их материала зубки. Ну, из самых там известных марок, я уже не буду сейчас перечислять их и так далее, качественных материалов. Но они делают их сами, у них своя, их художественная, у них своя, они сами их изготовляют. Короче, они сами цирконий делают, это вообще, это просто, это вот благодаря этому сроки вот просто сузились вот так, что у нас бы пришлось бы, понимаете, после первой примерки, или после того, когда месяц ждать, потому что мы там передали, пока там доктор заполнил вот эту вот кучу документов, передал одному посреднику, еще, может быть, этот посредник передал другому посреднику, потом дошло до производителя, не пойми куда, черти на куличики, там, потому что это все, понимаете, да, со всех клиник ссылается, очередь большая, пока до тебя дошли, твое там напечатали, не факт, что вы смоделировали так же красиво, ну, короче, понимаете, сроки, да, почему вот так вот быстро сужаются, а тут просто сделали... Там отправили, они, не знаю, как там у них там это, ну, может быть, система у них даже одна, да, там, и уже там, если бы даже, понимаете, если бы мне сточили бы зубы с утра, мне бы уже во второй половине дня, я так думаю, поставили бы уже пластиковые зубы, которые мне поставили на следующий день. А так как у меня стачивали, получается, во второй половине дня, ну, видно, когда закончили, уже лаборатория, наверное, не работала, я так думаю, и поэтому мне поставили на следующий день эти пластиковые зубы. Так вот, не суть. Не об этом поняли, да, какое у них большое преимущество. И это главное было преимущество, почему я согласился именно ехать в эту клинику. Потому что мне сказали, что у меня будет возможность выбора. Ну, то есть не то, что даже выбора, а, во-первых, это сроки и, ну, понятное дело, цена. Ребят, цена это вообще... Но и выбор, потому что я могу вносить какие-то корректировки. То есть я потом, понимаете, даже когда мне отделе первая была потом примерка моих зубов, вы же помните, я же вам рассказывал, уже циркониевых, мне говорили, поводи язычком, посмотри, ничего ли не мешается, где-то там сжимай, как-то это, как-то то, посмотри, все ли в порядке, чтобы там все, понимаете, вот ну, настолько этих мелочей, посмотри в зеркало, все ли тебе нравится, с этой стороны, там, не знаю, я мог записывать на камеру, чтобы как-то самолюбоваться, чем я, в принципе, не очень, да, там, этим люблю, но мне давали эту возможность это сделать, понимаете, и это...
Блин, я не представляю, чтобы у нас дали вот даже в этой платной клинике, где, простите, денежки ого-го, чтобы там давали возможность, я не знаю, стоять там самолюбоваться. Да, конечно, я просто вспомнил вот это вот мурло, которое там сидит, извините, ради бога. Ну, конечно, может быть, можно было к другому доктору сказать, но все равно у них запись, у них вот выделено 25 минут, 30 минут на прием, и все, да там хоть облюбуйся. Сказали, нравится, не нравится, быстро отвечай, все. А тут мне давали время, понимаете, мне вот это вот прям, блин, это большой плюс. Я не устану им благодарить за вот это, за вот эту возможность мне подумать, мне никто не торопил. Вот это самое главное, понимаете? Ладно, так дальше. Когда я первый раз примерял, вот мне сказали там туда-сюда, все как бы, там врач что-то посмотрела, где там надо по прикусу, что-то как-то поменять и так далее, какие-то мои пожелания и тому подобное. Они причем же такие рельефные, знаете, как натуральные. Блин, они вообще крутые вблизи, это вообще. Если меня встретите, приходите, мы прям, я не против буду, если мне скажете, Виталий, покажи зубки, чтобы вблизи посмотреть. Покажу. Короче, ладно. Все, была последняя примерка, окей. Я решил немножечко подзатемнить их, чтобы это еще более естественно. Мне как бы сказали, все, ок, будем затемнять. И получается, то есть это уже третий был прием. Я мог прийти на следующий день уже на установку. Они были бы готовы, но я попросил один день, говорю, можно я вырвусь, уеду в другой город. И меня отпустили. Ну, то есть в том плане, что у меня была возможность, помимо того, что я приехал, в принципе, делать зубки, у меня была оплачена гостиница, я мог один день, ну, так получилось по моему случаю. Давайте так вот, то есть я понимал, что у меня уже зубки, они уже все, как бы я уже понимал, что они будут уже готовы. У меня, чуть раньше мне закончили. Потому что я не такой как бы противный был, и мне реально с первого раза начало нравиться то, что мне сделали, и действительно, как бы мой случай, может быть, не такой совсем тяжелый был в этом плане. И, мне еще мне еще как раз-таки в этот день, в третий как раз день мне депульпировали зуб, как раз я сказал, что давайте лучше сегодня. Да. Это был другой доктор, делает, по понятным причинам. Знаете, вот у нас есть некоторые клиники платные, где у нас один доктор, он и чуть ли там, я не знаю, он тебе и хирург, и терапевт, и микроскопист, и гематолог, все на свете, знаете, нет. И ортопед, и ортодонт, бывают даже такие. Поэтому, нет, ребят, там каждый доктор отвечает за свою, то есть узконаправленность, скажем так. Вот, другой доктор мне депульпировал зубчик, после зубчика мне тоже сделали снимок еще разок, он сделал и маленький снимок, и потом обширный снимок. Причем я попросил, говорю, можно сделать обширный снимок? Да, конечно, можно, мне отвели, сделали мне снимок, и даже ничего мне за это не взяли. За что им большое спасибо. Ну, именно за снимок. Ладно, у нас бы сказали бы, плати! Ладно, дорогие мои, короче, я уехал, у меня была возможность уехать в Аланию, повстречаться с сыном, посмотреть ее результат за год, то есть посмотреть, как у нее цвет ее смотрится и так далее. Поехал с временными зубами. Причем, знаете, мне сразу сказали, что как бы они не очень хорошо держатся, и как бы, они действительно, они там не сильно закреплены в этот момент. Мне не было никакого дискомфорта, не было никакой боли, но бывало такое, что они могли слететь немножечко, их просто так, прямо в очке, их так немножко, знаете, так раз, и поправил, они встали на место. То есть все нормально. И пришел день, когда мне одели мои зубки. Это был просто, я не знаю, это был фурор. Это было очень классно. Такие эмоции, они непередаваемые, знаете. Я до сих пор, наверное, в душе не могу поверить, что моя мечта осуществилась. И даже не в качестве эстетики, а в том качестве, что... даже не в качестве, а в том дело то, что мне не надо будет делать эти 100% постоянные походы к стоматологу со сменной пломб. Я вот за это очень рад. Потому что, понимаете, каждый раз это бейсбол, туда-сюда, короче, это деньги. Ой, я теперь могу улыбаться. Мои зубы. Вот вы говорите, что моих зубов нет. Вот все мои зубы. Все на месте, вот кроме одного. Один имплант стоит. Все, что вы мне рассказывали? Зубов, говорит, все вырвали, говорит, так быстро, говорит, за неделю все зубы вырвали. Все на месте, все мои зубки на месте. Вот, так что прекрасная улыбка благодаря прекрасным людям, а? Просто вот вы не представляете, насколько искренне я вам благодарен. Вот, я не могу передать просто словами, тем более вы, наверное, меня не понимаете, по-русски говорю.
понимаю. Ну, я искренне, вот честно, вот искренне, даже я могу сейчас камеру выключить, сказать, что я искренне вам очень-очень сильно благодарен. Я life-changing. Это просто чудо-люди. Спасибо вам, что вы создали, открыли такую великолепную клинику. А вам спасибо огромное за работу. Спасибо вам большое. Искренне, низкий вам поклон. Спасибо. Вам нравилось, радовало вас каждый день. Конечно. А еще в конце лечения мне выдали, сделали, причем еще вам расскажу такую историю. Делают они эти, как они называются, слепки, не только обычным, да, способом, как всегда, знаете, вот на такую штучку вот намазывается какая-то паста, да, и вот так вот вкладывают туда. Но они делают еще слепки вот именно для изготовления зубов 3D-сканером. То есть не просто водили какой-то штучкой там, и он сканировал мои зубки, прикиньте. Я еще в шоке был. То есть никаких, вот знаете, ну я так понимаю, что у кого есть какие-то аллергены там на пасту, или кто-то задыхается с ними, когда там ему делают, да, вот эти вот. Я так понимаю, что могут 3D-сканером тебе сделать все чин-чинарем. Так что в этом тоже есть определенный плюс. Так, ладно, мне по окончанию лечения бы сделали еще также бесплатно, то есть это уже входило в стоимость, получается, да, входило в стоимость капа, в которой нужно будет спать месяц-два, а то можно и всегда спать в ней, ну, понятное дело, ее изготавливать, потом рано будет следующую. За нее у меня денежку не брали. Капа нужна для того, чтобы первое время, когда мы все равно, как бы у меня прикус не был бы свой, как бы мне было бы некомфортно в моих зубах, ночью мы себя не контролируем, и мы можем чрезмерно сжимать зубы, ну, как понимаете, да, все равно... Первое время, да, для того, чтобы немножечко подпривыкнуть к этому всему, желательно носить, там, первый месяц носить эту вот капу на ночь одевать. Вообще никакого проблем не составляет, это бесплатная капа, которую мне сделали, ее моешь, короче, все прекрасно, и сплю я в ней хорошо. Она мне не мешает, и почему именно мне... Ну, как бы это такая, знаете, внегласная рекомендация была, что можно постоянно хоть бы спать, потому что если когда ночью человек спит в капе, вот в этой верхней, да, как раз таки, она только наверх, на низ нету, только наверх капу. Она причем, знаете, удобная такая, не такая, как капа, как вот мне делали здесь с зубом. Она такая мягкая, такая, ну, приятная. Когда вот, ну, вот стрессы все, да, вот происходят, когда там хейтер, тебе много Витальчика пишут, начинаешь, когда там злиться, знаете, вот это вот скулы, когда там, да, мужиков ходят вот здесь, это потому что зубами тогда вот сильно сжимается зубами, да, а мы, когда во сне мы спим, у нас от стресса, да, вот могут быть вот такие вот, не помню, как называется, ботулизм или как она, короче, ну вот это вот, да, болезнь, когда зубы сжимают сильно. И когда сжимаем мы зубы, у нас это все давление уходит не только на зубы, но и на шейный отдел позвонка, ну и проблемный, и на, соответственно, на позвоночник сам. Поэтому ношение вот этой, одевание, короче, вы поняли, капы на ночь, она также помогает своей спинке и своему позвоночнику сказать вам спасибо. Ой, я даже не знаю, показать вам этот результат свой или не показать. Вообще, что было и что стало. Ну, это вообще, вот это сейчас просто вообще вот такой результат. Чтобы увидеть мои старые зубки, я предлагаю убрать от экрана всех слабонервных, психически нездоровых, либо людей с подверженными психическими какими-то, может быть, заболеваниями, может быть, даже, в принципе, ранимых людей. Детей уберите, всех пожилых, всех убирайте от экрана. Сейчас вам покажу, что было и что стало. Как вам результат, дорогие мои? Пишите в комментариях. Ну так что, пришло время рассказать вам, сколько стоило мое лечение в Smile Team. Сколько я дал денег за это все удовольствие. Дорогие мои, я назову вам цены в долларах, потому что, ну, говорить в рублях, переводить сейчас, это не особо актуально, потому что мы же не в рублях там платим, да, мы плачиваем там либо в долларах, либо в евро, либо, по-моему, в фунтах они принимают оплату. Но я вам скажу в долларах, потому что, ну, более такой стабильный, скажем так, стабильная цена, потому что курс он постоянно падает, поднимается, короче, чтобы
чтобы вы понимали, сколько это денег. В среднем за один мой зуб вышел $215 за один зуб. И за удаление, то есть чистку каналов и пломбировка, вышло $80. То есть можете умножить и посмотреть, сколько это выходит. По цене это в 2 раза дешевле, чем мне посчитали в России. Даже чуть больше, чем в 2 раза. Но при этом в эту стоимость еще входили не только зубы, но еще и входила туда капа, которую я ночью сплю. В эту же сумму входило у меня временные зубы. В эту же сумму у меня входил отель на время проживания на 1 неделю. И в эту же сумму у меня входил трансфер от аэропорта до отеля и от отеля до клиники. И потом еще от отеля до аэропорта. Чтобы вы просто понимали. Так что мне пришлось заплатить вот эту денежку еще плюс перелет. И все. Ну, на самом деле, я считаю то, что... Ну, с учетом брать перелета, да, например, то получается ровно в 2 раза дешевле. Это, знаете, во-первых, в 2 раза дешевле. Во-вторых, это... Блин, это качество. Это качество ребят. Мне дали еще гарантию, понятное дело, гарантию. В случае коронки они дают гарантию 5 лет, на импланты 10 лет, если у них имплант делают. Но я не у них делал, поэтому на меня это не распространяется. На коронке 5 лет. В случае, если коронка отслаивается либо выпадает, наша клиника выплатит вам 100 фунтов стерлингов за их фиксацию в вашей стране. В случае, если коронка сломается или откалывается, наша клиника возместит вам 150 фунтов стерлингов в качестве компенсации. Мы потребуем подробное объяснение того, как это произошло, включая фотографию и видео. То есть, понимаете, даже если у меня случится эта проблема в России, они все равно меня не оставят с этой бедой наедине. Понятное дело, мне еще выдали памятку по уходу, да, что вот, как часто капу одевать, как ее носить, как чистить зубки, промывать, что нужно чистить ирригатором. Ну, ирригатор у меня есть и дома, и на даче. Ну, собственно, какими пастами пользоваться, какими зубными щетками, это мне все, конечно же, тоже рассказали. Вот. Такие условия представляет Smile Team. Ребят, если честно, я в восторге. Прям реально в восторге. Не только от сервиса, не только от качества и от полученного результата, а в целом приятное ощущение, потому что ты едешь в солнечную страну, где, даже пускай у меня было полнедели, там, ну, дождливо, я не в сезон ездил, но ты можешь приехать туда делать зубы почти в сезон, да, или там в сезон сам, и не только делать зубы, но еще и отдыхать. Ну, так как я не любитель в море плавать, для меня это был тоже отдых. Пойти к морю, съездить, например, к своей подруге. Тем более узнать ее результат, в котором она уже целый год с ними. Поэтому я в восторге, дорогие мои. Я реально в восторге. Я очень рад, что у меня есть такая замечательная улыбка. Единственная только одна проблема осталась. Самая проблема – это научиться, естественно, улыбаться. Потому что с этим у меня есть определенные трудности. Но хотим или не хотим мы этому, мне все-таки уже как бы много лет. Понятное дело, кто-то думает за 70, но все-таки 33 пока еще. Через пару месяцев уже 34 стукнет. Все-таки тяжело, когда ты всю жизнь ходил вот так с губой, начать улыбаться вот так широко. Это тяжело, морально. В общем, не знаю, пишите ваши комментарии, все контакты на клинику я оставлю в описании к этому ролику, если вас вдруг заинтересовало, потому что у меня спрашивали все контакты, все координаты. Мне понравилось лечение в Smile Team в Анталии. Спасибо вам большое, дорогие мои, что посмотрели этот ролик, что вам было это действительно интересно. Ставьте лайки, пишите комментарии. А вам я желаю всего самого доброго, чудесного и прекрасного. Пускай у вас в жизни будет все самое лучшее. Обнимаю вас каждого. На сегодня это все. Ну, на сейчас. Все. Пока-пока. Пока!